2013 году итальянский остров Сицилия стал ареной великолепного шоу. Один из самых активных вулканов на планете Этна явил настоящее пиршество для глаз. Мощное извержение сопровождалось не только фонтанами лавы, но и градом камней с небес. Это продолжалось 5 и 6 марта. Сила извержения была такой, что весь северо-восточный склон вулкана был усыпан горами пепла, а пористые горячие камни разбросало на большом расстоянии. Казалось, будто бы они сыпались с неба. Пожалуй, нечасто на жителей Сицилии выпадают такие осадки, и наступает время собирать камни. Неизвестно, лучше твердые камни или мягкая грязь. Это событие перевернуло. О тайнах этого величественного огненного гиганта я рассказал в основном канале. Смотри по ссылке в описании профиля.